меня больше света, чем обычно. И я радуюсь, потому что тени будет меньше, и картинка с этого дня будет лучше. То, что я сегодня снимаю, несколько законченных каких-то проектов, что-то новое, хотя я говорила, что не люблю начинать новое, я покажу чуть-чуть своих как бы уже начатых планов, которых я даже не думала начинать, и расскажу о кое-каких продвижениях. Спасибо всем, кто зашел на мой канал, кто подписался. Спасибо моим подписчикам. Я стараюсь показывать что-то интересное, а мне кажется, то, чем я занимаюсь, очень интересно. Оставайтесь со мной на канале. Если вам нравится, ставьте лайки. А я сейчас начну. На прошлой неделе у меня была замена ниток, которые я покупала в Чарівна мить, но мне прислали что-то другое, и я поменяла, потому что, ну, это какая-то такая непонятная очередная ошибка со стороны магазина, но все прошло очень гладко, и я очень довольна. Вот это были нитки, я сейчас покажу распаковку. Сегодня я открою возврат, тот, который мне сделал магазин ниточек, и покажу, что я тут получила. Декора номер 6 вискоза и оверлок номер 4 катона. Вот слово. Это очень важно. Это ниточки катона. Это ниточки вискозные декора. У них есть номер. У этих номер 6. У этих номер 4. Ну, конечно же, я их купила для вышивки. Я их не покупала для оверлока. Эти я купила, чтобы посмотреть на них с точки зрения... Вот какие они красивые. С точки зрения мережки. Вот у них 3 ниточки, они здесь. 4. И это вискозные нитки. Вот эта катушка. Здесь написано, что их 100 метров. То есть, если учитывать то, что здесь 4 нитки, здесь 400 метров. Они стоят 170 гривен. Это приблизительно от 5 до 6 долларов, смотря как считать. Может быть, чуть больше 6. Вторые нитки. Это нитки катоновые. Они тоже меланжевые. И здесь тоже написано, что они для оверлока. Но я ими оверложить ничего не буду. Я их купила вот эти ниточки. Они с переходом. Вот с таким. Здесь 6 ниточек. Они стоят 200 гривен. И здесь написано, что их тоже 100 метров. Очень мягкая, очень классная нитка. Я вообще думала этими нитками, и теми, и другими, вышивать мережку. Вот этими. А этими я думала посмотреть, потому что вот такой вот метраж. Мне надо больше, чем 300 метров на то, чтобы вышить пандемию. И я решила купить вот эти вот нитки для пандемии. Здесь 2 нитки на каком-нибудь на 40-м каунте льна. Я бы посчитала, какой кусочек мне надо, и вот такими бы нитками его и вышила. Они с переходом. Может быть, я добавила какие-то элементы. У меня есть двухцветный вот этот вот, ну, пандемия, как бы я ее переделала в 2 цвета, есть в 3 цвета. Это из магазина Чарівна мить. Спасибо большое, мне очень понравилось, очень-очень-очень. И я, наверное, еще вот такие нитки еще куплю какого-нибудь темного цвета. Осталось решить, на чем я буду вышивать их. Но мне хочется вышивать на чем-то таком белом, однотонном. Вот такие ниточки. Это было дополнение к покупке 33 в 2020 году. Этими нитками я еще ничего не вышивала.
Вот они так выглядят, то есть вот конец торчит у вискозной нитки, вот у катоновой, у хлопковой. Она для оверлока, то есть она очень-очень-очень прочная, и она 100% хлопковая. Здесь, как я говорила, уже 6 сложений, здесь 4 сложения. Этими ниточками я буду вышивать мережку, этими ниточками я буду вышивать какой-то сэмплер однотонный, может быть пандемик, может быть не пандемик, я не знаю, вышивать ли мне пандемик вообще, он такого нестандартного размера, и что я с ним буду делать, и куда я его буду вешать. Поэтому даже не могу сказать. Но здесь вот, если здесь 100 метров в этих катушках, то есть если здесь в одну ниточку вышивать, а это такие ниточки, что в одну ниточку вышивать, то здесь получается 400 метров, а здесь, если вот в две ниточки вышивать, здесь получится 300 метров. То есть, в принципе, на какой-нибудь 36-й лен вот такой одной катушки хватит этот пандемик вышить. Может быть, еще в дополнение одну купить. Но вот эта нитка стоит 207 гривен, это стоит 170 гривен. Мне нравится и та, и другая, и я буду ими обязательно вышивать, но какой-то однотонный сэмплер, чтобы было, ну, вот так вот видно, что это такая красивая ниточка с переходами. Не стоит ее как-то делить в отдельные проекты. Но я планирую еще вот этих меланжевых ниток купить, может быть, 2 цвета. Я очень хочу темные нитки на каком-нибудь таком вот украинской какой-то равномерке, что-то вышить вот такими ниточками. Они тоньше, чуть-чуть тоньше, чем вот, они чуть-чуть тоньше, чем мулине. Поэтому на 14 каунте, наверное, 3 ниточки надо было бы вышивать. А уже на 16 2. Вот этим вот они, наверное, и хороши. В 16 2, в 18 2. И, может быть, в 40-м тоже, может быть, 2 или 1. Я еще не знаю. Я не пробовала еще. У них такой вот переход у этих ниточек. И они очень мягкие. Как ими вышивать, я еще не знаю, поэтому я ничего говорить не буду. Может быть, к следующему разу я попробую. Вот это эти ниточки, вот то, что они у меня будут. Сегодня я хочу показать одну законченную работу. Это, наверное, самая дорогая работа, которая у меня была. Больше всего здесь как бы я вложилась в нитки и в схему. Схему я уже неоднократно показывала. Вот еще здесь вставлю. Я покупала эту схему на 1, 2, 3 стичком. Что здесь у меня интересно в этой вышивке? О многих я уже моментах рассказала. Хочу сказать, что вот этот элемент я так и оставила в одну ниточку, чтобы он не выделялся. Если бы он выделялся в 2 ниточки, то оно было бы очень-очень темное. А так он как бы кажется чуть-чуть светлее, хотя он тоже темный. Здесь все я вышивала в 2 нитки. Я говорила, что я не люблю 36-й каунт, я не люблю как бы 18-й каунт. Мой любимый каунт это 16-й. Вот такое неоднородное солнце, вот такие вот красивые вот эти вот листочки на деревьях, цветы. В каждом цветочке внутри другой цвет. И здесь изображено 2 вот этих вот круга. Это я, это моя сестричка. Здесь я изобразила по-другому чуть-чуть 2 головы. Потому что у нее лицо чуть-чуть длиннее, у меня чуть-чуть круглее. И это очень видно. И как бы это символизирует нас с ней. Вот сами вот эти вот ravens я вышивала нитками Анкор, черными. Все остальное я вышивала нитками или With Dye Works. Здесь у меня проставлено вот название нитки, вот номер этой нитки. Тигриный глаз. И под DMC поставлено. Или там... илистые лужи, да, называется нитка. И по DMC поставлена. И вот у меня 310-я. Вот она еще осталась. Чуть-чуть эта нитка. Потому что черную нитку в основном занимают вороны. И вот она 3910.
Только 2 ниточки у меня здесь получилось, таких не из этой оперы, потому что я их не нашла ни на 1, 2, 3 стичком, ни в Украине я их не нашла. Это 833. У нее здесь несколько крестиков есть и несколько крестиков вот у этой. Что этой ниткой вышивается, которая называется Eggshell, вот эта линия, например, вышивается. И вот этих несколько крестиков вот в этом месте, во всех цветочках. Вот. Что точно здесь нарисовано, это надо как бы смотреть на символьную вышивку, потому что примитивы это всегда какие-то символы. Но для меня здесь символы это я и моя сестра, а все остальное для украшения. Ниток осталось много, реально много, и я их возьму в отдельную как бы какой-то пакет. И, может быть, под эти нитки сама сделаю схему или подберу что-то. Очень часто в Stony Creek или в каких-то вот таких проектах встречается одна ниточка какая-то, вот такая вот. Может быть, я подберу эти ниточки к каким-то проектам, тем, которые я буду делать. Они очень не яркие, эти нитки, то есть яркости здесь никакой нет, они такого вот очень специфического цвета, очень специфического переплетения, но во многих проектах такие и встречаются. Вот они остались, эти нитки, я уже сняла эту вышивку, она на льне, очень люблю лен, конечно, очень мне нравится, когда оно все такое... Как бы лен с одной стороны мягкий, а с другой стороны он очень упругий. И даже если его неправильно натянуть на раму, то есть не по долевой, а по утку, то он тоже будет держаться и он не деформируется. Вот эти вот элементы мне очень нравятся. Здесь какие-то даже тыковки есть. Это желуди. Вот одна держит, а у одной лежит. Вот этот цветок вот здесь начинается. И здесь из-за свечек его не видно. И поднимается. И вот эти вот 2 необычных цветочка. Вот этот как бы похож на все эти, а вот этот такой отдельный. И это деревце. Пока что это вешать ни в какие рамочки не надо, потому что я здесь пока еще ничто в этом году вообще в рамы не беру. Наверное, только возьму, вот покажу сейчас следующую работу. Или я делаю из этого пинкип. Если я что-то делаю, то я делаю пинкипи от начала до конца и завершаю его. Но если я планирую какую-то работу взять в рамку, я с этим делом пока что не спешу, потому что здесь, где я сейчас живу, в рамке ничего я вешать на стены не буду. У меня уже так много очень каких-то картин, я даже не знаю, что я буду впоследствии с ними делать, которые висят на стенах, как их все там перевозить или что с ними, как их... Я даже не представляю, даже думать об этом сейчас не хочу, потому что и смогу испортить себе настроение. А вот то, что я в этом году вышиваю, я все просто складываю в рулон. И я планирую в конце этого года показать все, что я вышила за этот год. Может, в начале следующего года показать все, что я вышила. Планов у меня так каких-то на следующий год я вообще не делаю, потому что я не знаю, как это повернется в следующем году. В этом, слава богу, у меня было очень много времени, чтобы подумать что-то, вышить и так дальше. И хотя я занята в каких-то проектах, но вместе с тем я сама распоряжаюсь своим временем и своим графиком. Так что на прошлой неделе я закончила эту работу. Я ее перевела с бумажной в кросс-стич сагу, я уже показывала. Она у меня в электронном варианте.
И она у меня так и останется. Так что я нигде эту работу раньше не видела. Это единственная работа. Я о ней сделаю отдельное видео, конечно, выложу. И буду довольна и счастлива любоваться. Это то, что касается законченной вот этой работы. Получилось так, что в этом году я начинаю первый раз вышивать игрушки. Что за игрушки, с каких игрушек я вышивать буду? У меня есть такие игрушки, вот целое там висит ряд игрушек, которые я по одной делала в год. Но здесь я хочу сделать игрушки просто целенаправленно, вот сделать игрушки. Что же я здесь делаю? Это все знают, и всем это известно. Это называется в старинном стиле, вот эти от Dimensions игрушечки. Они очень такие сложные, здесь много цветов, здесь много разных и бисера, и надо их будет сделать, то есть, и они ля-ля-ля, они на 18 каунте. И несмотря на это, я буду их вышивать. Я начала с этих игрушек. Вот начала с этой игрушки, где написано Faith, потому что она в рамках вот того, что я делаю, этот проект Вера. И это вот такой кардинал красный. Потом следующая игрушка будет Hope, Надежда, Паунсетия. Потом следующая игрушка Joy, колокольчики. Следующая игрушка Love, такие две птички влюбленные. Следующая игрушка Peace, это голубь. И следующая игрушка Ноэль, по-французски, такой на старинный вариант, как бы Новый год, Дед Мороз. Здесь вот все вот эти ободки вышиваются абсолютно одинаково у всех игрушках. У всех игрушках абсолютно одинаково вышиваются, вот накладывается вот это, вот все цвета, они как бы более-менее повторяются. И как ни странно, вот, вот в этом вот дизайне есть цвет, у которого вот в этих белых цветочках есть цвет, которого 7 крестиков. И все, и больше в этом дизайне этой ниточки нет. И сейчас я покажу, что я уже тут понавышивала, какие у меня ниточки. Вот этот вот дизайн у меня в электронном варианте. Я думаю, он доступен в интернете. И многие могут им воспользоваться. У меня еще есть ряд игрушек от Dimensions. Если мне понравится, эти вышивать, может, я буду следующие. Я показывала уже в своих видео, где я покупала эти нитки. Это все нитки DMC. Я специально закупила к этим игрушкам отдельно, чтобы у меня было... Они у меня лежат в такой коробочке. Я рассматриваю этот шнур для того, чтобы вот эти игрушечки обработать по краю. Я еще посмотрю. Он такой не самый толстый, но они и небольшие сами по себе будут. Может, я какой-то другой шнур, может быть, я толстый. Если бы это был пинкип, я бы, наверное, толстый шнур сюда бы думала бы о том, чтобы использовать толстый шнур. Но так как это игрушки на елку, я не хочу их утяжелять. И, может быть, я сделаю вот такие вот такой шнур. Он очень легкий, потому что тот шнур, который я делала на предыдущем пинкипе, он достаточно тяжелый. И если я их буду делать как на елку, я, наверное, буду чем полегче шнур использовать. У меня есть такая ткань на заднике. Рождественская ткань, красная, она очень-очень подходит к этим ниточкам, к этим цветам, что у меня сейчас есть. Я уже ее нашла, тоже отложила. Нитки я показала, ткань я показала. И вот это органайзер, которым я пользуюсь. Ну, это понятно. Что я сделала, я сейчас покажу. Это ноу-хау, если интересно, посмотрите. И вот эта вот планшетка, которая внутри, она заклеена скотчем малярным. На ней проклеен такой малярный скотч, он прозрачный. И я по этому скотчу пишу значки. Вот малярный скотч здесь проклеен, и я по нем пишу значки. А потом я вытащу вот просто эту полоску, вот которая вот здесь вот находится. Вот она. Я ее просто вытащу. И этот малярный скотч отклею. Вот он здесь наклеен, видно. Этот малярный скотч отклею, и он будет у меня
Ивашкой под Простоквашкой. И он будет опять чистенькая полоска. То есть не надо будет закупать отдельно, бегать и морочиться или там перепечатывать. Просто прозрачный малярный скотч, и она будет мне еще долго служить. И значки подписываю ниткам. Что я здесь навышивала? Я уже вышила вот такого вот красивого кардинала. Я начала использовать нитку. Там по замыслу должна быть нитка креник и бисер. Кстати, я здесь вышиваю 28 иглами. Это редко для меня. Я почти не вышиваю 28 иглами. Я вышиваю в основном 26 иглами. Вот я уже как-то показывала, такая нитка китайская у меня есть. Она очень-очень прочная. Она даже в некотором роде, она очень мягкая. И на самом деле ей очень приятно вышивать. Она не заламывается, не ломается. Я не знаю, что это за нитка, потому что здесь такая была пластиковая упаковка. Но я ее здесь использую, и ей очень-очень прикольно вышивать. Вот у меня Петит. Это бисер. Что здесь написано, короче. Здесь еще что-то добавлено у меня. Это не Милхил, это Тохо. Это Тохо, это не Милхил. И он такой достаточно мелкий. И здесь я буду этим бисером вышивать. То есть здесь используется бисер, здесь используется нитка креник. Хорошо, что я посмотрела, потому что я думала, что вот здесь какой-то номер 02, там в схеме не совсем понятно. Здесь в этом банте есть, а потом она вот здесь уже идет, понятно, что это креник. А в блендах непонятно, здесь что-то 2 бленда, такой, здесь немного блендов. Все по ключу, все нитки по ключу. Когда-то я покупала эту канву, просто зашла в магазин и увидела, что распродажа канвы. Почему распродажа? Потому что там как-то, вот эта канва чуть-чуть перекошена оказалась. Но я ее купила где-то метр. И если она хлопковая, ее всегда можно разгладить. Я пробовала одну вышивку сделать на ней, она не очень ровно получилась, и тогда я решила оставить ее вот для игрушек. Потому что игрушка все-таки маленькая, она натягивается, здесь такой большой, большого значения нет. Я взяла машинку, на швейной машинке вот просто поставила линию, прошила вот так линию, и вот так вот линии прошила. А это терморучка. Терморучкой я поставила вот такие вот серединка. Это там, где начинать. Вот где начинать. Вот остаточек. То есть я потом понарезаю их ровненько. Вот они будут... можно их больше оставить там место. Дошить еще какую-то блестящую ленту, если делать пинкипы. Еще мне нужна какая-то, в несколько слоев. Вот здесь, может быть, я докуплю еще какую-нибудь ленту креника потолще, чтобы вот это вот... Посредине там вышивается такая линия у каждой игрушки. Здесь еще хвост у этой птички будет, оно все будет зашито. И бэкстича очень много. Очень красивые игрушки, конечно, от Dimensions. И здесь столько материалов используется, и столько цветов. И там за счет этого оно очень-очень красиво получается, очень ярко. Я буду их делать всю зиму, я их не буду спешить. Хотя вот это вот здесь 2500 почти, где-то... за 2 дня работы вот этого. Мне кажется, очень хорошие результаты. Тем более, это 18-я канва, очень маленькая. Они вот здесь вот по замыслу, они 10 сантиметров. Интересно бы померить, сколько они получаются. Хочу сказать об одной вещи. Вот посмотрите, как вытянута высоту. Почему иногда канва так натягивается? Почему вот так вытягивается? Потом ее можно будет разгладить, это вообще не проблема. Почему канва вот так натягивается? Потому что это у нее поперечная нить, а вот это у нее долевая нить. Надо было эту канву перевернуть. То есть даже если вышивать вот так, вот надо было ее перевернуть и вышивать по-другому. То есть чтобы вот здесь 2, 4 у меня бы не получилось. Я натянула для удобства. Но по всем правилам канву надо, вот если это долевая линия, то вот она всегда должна идти вот так на натянутой канве. А если это уток, он должен идти вот так вот
поперек, тогда вот таких вытягиваний не будет. 140, и они вот так вот отрезают, вот, например, там 50 на 70, и человек вот так вот натягивает, и оно растягивается. Но на самом деле надо, чтобы вот здесь было 70, а вот здесь 50, например. Или правильно поворачивать. То есть, кто шьет, тот понимает, о чем я говорю. И, может быть, даже те, кто вышивает, понимают, о чем я говорю. Очень важно натянуть по долевой линии. Тогда не будет ни лен вытягиваться, ни какие-то равномерки, ни канва, ничего. Я уже научена тем, что все круглое, все каких-то правильных геометрических форм на равномерке я вышивать никогда не буду. Я буду вышивать или на льне, и буду следить за тем, чтобы правильно натянуть, или буду вышивать вот на канве. На канве я даже не представляла, что оно так вытянется. И, ну, слегка расстроилась как бы, но все равно это меня не очень-то смущает, потому что я все-таки понимаю, что это можно будет разгладить. Это маленькая игрушка, ничего с ней не случится, она же еще будет наворачиваться. Вот на эту вот я буду поднимать, здесь ниже вышивать, а эти буду выше поднимать. И когда буду вышивать последние игрушки, все равно, ну вот 2, 2, 2, все равно оно будет вот как-то вот это вот накручиваться на раму и как-то чуть-чуть деформироваться, его надо будет разглаживать. Поэтому я готовлюсь к тому, что я буду разглаживать. Вот эта ручка, терморучка, его здесь видно следы, она уйдет из-под утюга, то есть ее здесь не будет видно. Здесь еще зашьется вот почти все здесь и блестящими бисерами, чем только, ну то есть крениками, бисерами и еще ниточками. Здесь вот здесь уже ободок готов. Вот в этом месте я сделала лишние крестики, поэтому он так вылазит. Выпарывать я их не стала, потому что она будет загибаться и там будет еще что-то нашиваться, ничего страшного. То есть я такое буду помнить, у меня, я не злопамятная, но память у меня очень хорошая. И яркий, такой яркий кардинал. Здесь будет и французские узелки. Еще, я не помню, глазик будет то ли бисером, то ли французским узелком. Что здесь мне не понравилось, единственное, вот я рассмотрела, здесь будут французские узелки сделаны из креника. Вот здесь из креника и из нитки должны быть сделаны французские узелки. Может быть, я вместо них нашью бисер. А может быть, не буду использовать креника. А может быть, я даже не знаю, что я буду использовать, потому что из креника делать французский узелок, это себе дороже. То есть ты порвешь там, можешь и нитку, и канву. И хотя эти нитки, вот эти вот, что я показывала, очень-очень мягкие, и они такие достаточно гибкие и вообще не переламывающиеся. Мне она очень понравилась. Хотя тоже ее надо выбрасывать, там, обрезать и так дальше. Но это совсем другое дело, чем то, что я вышивала, например, вот эту вот тарелку круглую с колибри. Это небо и земля, эта нитка вообще. Здесь вот это вот я буду заканчивать. Так что у меня это и проект Вера, и новогодние игрушки. Как они быстро пойдут, я не знаю, но у меня сейчас еще есть там целый ряд работ, которые не закончены, а я всегда говорю, что я не люблю начинать, но это мне пришлось начать. Потому что эти игрушки я давно планировала, и как только у нас выпал снег, хотя снега у нас нет где-то, ну, он там полежал один день, вот это вот все-таки надо вышивать зимой. И в этом году я их вешать на елку не собираюсь, я просто собираюсь вышивать и делать. Так что это другой проект. Все я уже подготовила, все материалы у меня готовы, и нитки у меня готовы, и бисер у меня готов, и вот шнур у меня готов, и как я буду делать, и синтепон у меня есть, и все. Главное, садись и делай. Вот это то, что касается вот этой новой начатой работы. Я не часто вышиваю Mill Hill, и даже вот то, что я показывала, Dimensions, как-то не часто вышиваю. Мне разные другие, может быть, проекты нравятся. То есть я говорю о том, что я не стремлюсь только то вышивать или только вот другое. Я вышиваю то, что в основном мне нравится, то, что меня вдохновляет и приходит настроение. Вот эту вот сову Веру, сова Фейс,
она относится к серии слов. Вот здесь целый ряд таких слов. Be happy, будь счастлив, be brave, будь смелой, будь собой, be you, hope, надежда, и love – это любовь. Нравится вот как бы что-то имеющее смысл, тематическое. Я не очень люблю просто вышивать, чтобы оно было там или какое-то суперсложное, или суперлегкое. Мне главное идея, которая заложена. Здесь заложена идея вот где-то в районе 90-х годов были очень модные такие высказывания. Они на каких-то деревянных досточках писались или вышивались. Вот такие просто слова. И это 2014 года дизайн. То есть это достаточно не новый дизайн. Здесь изображена сова. Она вот на такой яркой канве вышивается. Я еще ничего не вышивала. Я не очень эту канву натягивала. Вот она, эта канва. Она такого малиново-убийственного цвета. У нее здесь вышивается одной ниточкой практически все тело, вот этот вот пузик. Единственное, что бисером вышивается, это бисером вышиваются вот эти крылышки у нее. Крылышки и пузик, вот это вот как бы такое вот сердечко. Все остальное просто вышивается нитками, вот как детский рисунок. И на животе у нее написано Faith, вера. Я вообще не то, что не люблю вот таких вот примитивных, но что-то меня не очень как бы подстегивает ее вышивать. Но ее надо вышить в этом году, потому что я ее купила уже достаточно давно. Я не люблю, что у меня долго лежала. И меня подстегнуло ее взять то, что я все-таки купила рамочку. Вышивка вот здесь, она большая. Эта вышивка, это 19,7 сантиметров. И если в той рамочке, что я показывала в прошлом видео, не делать паспорту, забрать паспорту, то она как раз поместится в эту рамочку. Это почти 20 сантиметров. И у меня есть там нашивки, совушки и так дальше, какие-то цветочки. Я обязательно в эту рамку их напихаю. А здесь никакой пуговицы нет, ничего нет. Вот ниточки я разобрала, приклеила. Вот просто подписала и приклеила какой-то кусок старой мочалки на иглы. Черные нитки. Сейчас я еще эти заправлю. Это остаток от анкора. Вот черные нитки. И вот эти все такие вот яркие, вот на этой вот. Вот она такая яркая, просто убей глаз будет. И бисер. Тоже такой яркий здесь с иглой. Я его уже рассыпала в 2 коробочки. Просто ничего с ним не делала. Буду отсюда выбирать. То есть его здесь совершенно немного. Вот такие яркие нитки. Я ее, эту сову, не перенабирала в электронном варианте. Хотя я ее искала в электронном варианте. Но как бы она настолько примитивная, что я просто что-то распечатала. Вот ее вот так вот тоже распечатала, большую сделала, чтобы вышивать. И ключ распечатала. Так слабенько, мне там не сильно оно надо. Просто чтобы большим шрифтом, потому что все-таки схема небольшая, схема маленькая. Вот я эту сову распечатала, и я буду ее вышивать с файла PDF. То есть я ее сконвертировала в какой-то электронный вариант, просто как картинку, и буду вышивать. Здесь очень примитивно вот все вот эти вот цветочки, здесь ничего сложного нет. Единственное, что вот это крылышки, чуть-чуть посложнее, я их отдельно вывела. И вот это вот сердечко чуть-чуть там посложнее. Все остальное очень-очень-очень просто. И я уже здесь тоже вот, сейчас покажу, терморучкой с обратной стороны вот у меня тоже вот обозначен центр, откуда начинать. Я решила на маленькую, вот у меня одна единственная такая маленькая рама есть, я на эту раму ее запялила. Я обычно вот, так как я правой рукой вышиваю, то есть здесь я запяливаю, чтобы оставалось место, а здесь практически впритык. Она будет вышиваться вот такая вот она будет. То есть она будет достаточно не маленькая, 20 сантиметров для милхила, у которого обычно там 11 сантиметров с половиной. Это, ну, такая побольше вышивка. Никакого мнения у меня еще нет. Обычный милхил, то есть ничего не могу сказать.
Просто хочу обратить внимание, что вот смотрите, вот вышивка идет, а бэкстич не по краю, а как бы он вообще отдельно идет. То есть он как бы не в попад, не совсем-то попадает. А здесь еще вот белая нитка идет. Вот идет она по краю. То есть мало того, что идет контур, он неровно, так еще белая нитка за него выходит. Вот здесь вот по низу. Единственное, что здесь есть еще розовый бэкстич. Это вообще вот эта ниточка на розовый бэкстич. Это просто какой-то старый от какой-то китайского набора остаток. Только одна ниточка бэкстич. Вот это вот сова, цвет совы. Вот это вот там зеленый, серенький, беленький и черненький. Весь бисер по ключу пришивается черными нитками. Я, наверное, не буду DMC нитками пришивать, я буду пришивать черными нитками, вот, которые на катушке, которыми я всегда пришиваю бисер. Бисерной иглой какой-нибудь. Здесь тоже есть бисерная игла, вот здесь вот она Милхил и иголочка. Может быть, мне стоит даже не пользоваться этой иголочкой, чтобы вдруг когда-нибудь надо будет очень тонкое что-то вышивать, какой-то бисер. А пока что у меня таких игл хватает, поэтому я буду вышивать своими иглами. Вот и все. Это то, что я сегодня хотела сказать. Спасибо всем, кто был сегодня со мной. Спасибо всем, кто посмотрел мои планы. Все другое, что у меня там еще лежит, я не трогала, потому что завершала вот этих вот своих ravens, круков своих этих птиц. Еще у меня есть маленькие пластиковые вот такие магниты, надо будет их как-то вышить. Еще у меня лежит очень-очень мелкая, но очень большая работа мережка. Ее тоже надо будет завершить, но к ней еще дойдут руки, придет еще время, и я еще что-то буду с ней делать. А пока на сегодня все. Всем спасибо, всем благословений и до следующего раза.